Баллада о фитнесе. Как когда-то мальчик Витас популярен нынче в фитнес. Модно быть кругом набитым иностранным алфавитом. Как-то девочка Лолита испугалась целлюлита. Глядь, аптечная витрина. В ней коробка эфедрина. Ночь, провизор, малолетка. Дядь, почем одна таблетка? День. Облеванные урны, препарат рецептурный. Рвотный дух довел до школы. Запах есть. Не видно Лолы. Что за хрень, скажи на милость? Так как будто испарилась. Поп крестом всех осеняет, кропит. Все равно воняет. Страшно гибнуть за идею. Поп как вскрикит. Я худею. И на радость лоботрясу на бегу срывает рясу. Стал сухой, как кач на сушке. Жилы, вены и татушки. Завизжали тут девчонки. Мы худеем и вдогонку. Ох, и стройные фигуры, взвыл учитель физкультуры. И, побрезговав обедом, бросился за ними следом. Блеванув в тарелку риса, похудела директриса, будто сделала подтяжку. Обратилась в фитоняшку и легко, как в день объятий, ломанулась догонять их. И тогда в одно мгновение опустело заведение. Не во сне, на самом деле. Все куда-то похудели. Даже высохла блевота. Право, грустно от чего-то. Скопищем нелепых кукол мир пыхтел, потел и пукал. Мир худел, в бессильной злобе превращаясь в фитозомби. Как в диета Кока-Коле в нем осталось 0 калорий. Жир людского населения стал субстратом окисления. Раздербанились липиды, стронулись триглицериды, тромбы. Жирные кислоты расщепились от чего-то. И вздохнул, как грудь поэта, улыбнулась планета. Кто волшебник-исцелитель? Слава девочке Лолите! И спасибо фармацевту, отпустил не по рецепту. Аплодируют пингвины, кувыркаются дельфины, машут крыльями фламинги, тараторят аратинги. И корнями, впившись в недра, в небо, прет трава эфедра.